А в основном, ну, леши, леши. Вот без всякого предвзятости. Ну, понятно, Арестовичу это неприятно слушать, потому что он мальчик труси, как и дрочит на этих э, идиотов. Но <къех> одни леши. Арийцы не попадаются в плен. Вот рыба вся такая больная. Из плохого они активизировались на юге, это если от Васильевки идти на Запорожье, у нас там три года было тихо. Лето красное пропело, глянуться не успело, как там вообще нифига нет. И команда не стоит обратить внимание на южное направление Запорожское. Три года там тишина была, как на Сумах. Опять маневренная оборона. Твою мать. Вчера был день СБУ. Поздравляю всех. У меня папа имел другое отношение к КГБ, в с СБУ всю жизнь работал. Я ж не знаю, они что перешли там, да. Но он у меня на шифрах был, это я потом на него нарыл. Всю жизнь на шифрах. Ну, я, я вам желаю, вы 27 лет были пророссийской службой, ФСБУ мы, их, я их вас называл, законно. Я даже, когда начинал работать с СБУ, с контрразведкой, я понимал, что напротив меня может сидеть потенциальный российский агент. А сейчас я вам желаю стать проукраинской службой. И служба очень очистилась. Вы начинали с того, что начали захватывать Украину в пользу Российской Федерации. Это в Крыму, потом Луганск, Одессу, везде же СБУшники захватывали. До Днепра не успели, но тут и в Днепре они тоже уже ждали своих. И чем быстрее Малюка чистит эту службу, тем лучше будет. Поэтому я верю в молодежь, которая должна расти на нормальной истории, патриотической любви к земле, бесплатно любви. А если вам будет платить, то это вообще большое счастье. Поменьше лазить в экономику, как раньше любили то металлоломщиков, дали, то цветнину, то обнальщиков, а заниматься охраной государства. А государство вас должно хорошо обеспечивать. Чтобы у вас дети были накормлены, жены жили в нормальных квартирах, и у вас было все хорошо. Все. Но я уверен, что еще как то этот начальник штаба антитеррора, и таких еще много. Потому что, когда Янукович убежал, они вчерашние Януковичи, они все остались на должностях. Потому что пришло шоколадное а шоколадное, оно продолжало нас скурливать в сторону России. Но на нас есть перепуганные, которые любят шоколад. А от шоколада сыпят. Я вообще не понимаю, как человек, болеющий тяжелой формой диабета, ходит с котектором, да, который постоянно инъекции делает, электронные. И он делает шоколад. Надо от сахара вообще отказаться, пропагандировать здоровый образ жизни.